Не желают ли господа начать с шампанского? Почему бы нет? Я за рулем. Мне минералку, пожалуйста. Без лимона. Без лимона? Да. Чертовски хорошее. За нас. Жаль, что ты у нас такой правильный. Ну, смотря что считать правильным. Например, ряд ученых утверждает, что с самого рождения мы страдаем от нехватки 0,05% алкоголя в крови. Я бы с радостью каждый день понемногу выпивал ради полноценной жизни. Все бы выпивали. Никто не откажется. Заманчивая мысль. Заманчивая. Может, попробуем? Эксперимент. Да. Каждый день мы будем употреблять алкоголь, компенсируя нехватку 0,05 промилле в крови исключительно для изучения его психологического и терапевтического эффектов, а также наблюдения за тем, как улучшаются наши социальные и профессиональные компетенции. Пить будем только в рабочее время? Да, как Хемингуэй. Ни грамма после 8 и в выходные. Все готовы? Да! Тогда подъем! Отлично! Я уже лет 100 так хорошо себя не чувствовал. Думаю, пришло время увеличить дозировку. Хоть немного. За яркую жизнь! Ты пьян? Ни в одном глазу. Объясни детям, что произошло. Я слегка перебрал вчера. Сначала я поддерживала ваш эксперимент, но он зашел слишком далеко. У кого-то есть проблемы, о которых мне следует знать? Еще по одной. Скоро в кино.